Подсвети, подсвети, а потом темно. Думаешь, он может заснуть? Ну что, давай.
Подожди, со своим супружеским долгом. И для этого Давай, я- конечно. Да, ну я же стреляю. Нет. Доедешь до Иски, до Иски. Если бы были умные, я бы врачил, а вы сбили. Да, на другие метро.
были положения, кстати, А как он отреагировал на то, что ты мне показала? он охуел. Он охуел, это что, блядь? Это телевизор, ёб твою мать, только зеленый. Никто не Только понял. темно-белое. Пока где дорога, блядь, он там Он там может. А где Виска? Виска. Вот Виска, куда ехать? Да они темные, я говорю, как двери. Ну блядь. откуда не В могли Европу видеть? стало. Плоскогубцы, ножик для заточки для проводов и жилетки. Это весь набор. Набор электрики. Электрика. Они подходят, говорят, а як вы так вот быстро снимаете, блядь, отвертку они справа? батареи Они там что-то бегают, а тут такая фигня, чик-чик-чик-чик. И на нем написано, что здесь там,
Заборчик есть? А что, он все равно идет? Интересно, когда он говорит, Так, все уже, ты Не, я не понял. Смотри, как ты будешь заносить? Вот так маленький надо. Так накачиваем. Осторожно, машина. закрывай,